Добрый день. Это колесо InMotion V9, которое вышло весной 25 года, по-моему, появилось уже в продаже. Я его покупал в марте 25 года, с апреля катаю, немного накатал, 800 километров всего. Причина разборки — это появился небольшой стук, звонкий стук в подвеске. Именно когда подвеска шла вверх. Появился такой небольшой стук металлический, и, в общем, я решил разобрать. Как оказалось, забегая вперед, скажу, что можно было бы этот стук убрать и без разбора колеса, потому что шток амортизатора, он выходит в верхней части крышки, и там есть контрагайка, гайка, которая держит шток. Вот эта гайка начала раскручиваться. Там не было даже... Там была резиновая шайба, но она, видимо, не спасала. Нужно было сажать на фиксатор резьбы его. Но с другой стороны, я посмотрел ходовую часть. И я знаю, что ее нужно все-таки периодически смазывать. Там такие рельсы идут. Шток ходит по пластиковым втулкам. Внутри пластиковых втулок вставлены подшипники скольжения. Шарики такие в виде змейки. Сейчас подробно покажу. Разбирается колесо очень легко. Правда, много здесь, как капуста оно. Но все разбирается очень просто. На болтах скручивается. Никаких там потайных болтов нет. Откручивать просто все подряд. И снимается все на таких легких защелках. Можно даже где-то отверткой поддеть. Легко очень снимается. Здесь даже можно не смотреть никакие обзоры по разбору. Два обзора хотя есть. Один краткий на русском есть полный на английском. Я их посмотрел на всякий случай. Вот основная рама, на чем крепятся педали. И вот с двух сторон. И на него тоже крепляется корпус. А колесо ходит вместе со штоком. Шток не ходит. Шток стоит с рамой вместе. А вокруг штока ходят сама подвеска, нижняя часть, колесо, через пластиковые втулки на этих роликах скольжения, подшипники такие. Так, сейчас покажу насчет гидроизоляции. Кому интересно, вот колесо изнутри. Так, в общем, видно, что влага не должна попадать в контроллер. Здесь его нет, он охлаждается внутри корпуса. Вот на каких-то колесах, по-моему, на 8 было сбоку, кажется, здесь. На 10, по-моему, сверху было. Здесь все закрыто. Единственное, что можно улучшить, усилить, это вот этот стык. Он плотный, но здесь все равно есть легкий просвет. Сюда можно помазать герметик, сверху изоленту приклеить на герметик. Но изоленту лучше клеить кусочками, такими небольшими, чтобы при изменении температуры она не стягивалась, не растягивалась. Лучше такими по 10 сантиметров резать. Я, наверное, так и сделаю. Здесь промажу герметиком автомобильным и сверху изоленту пущу по шву, и все. Что касается боков, здесь есть небольшие отверстия, откуда может, в принципе, сейчас попробую показать. Вот на стыках, вот здесь, потому что форма, эта батарея, у нее форма ребристая, как вот овал самой батарейки. И вот здесь может попадать влага, но она опять-таки не попадает в контроллер, она попадает сбоку корпуса, вот сюда, и где-то здесь сбоку, видимо, может брызгать. Но в контроллер он закрыт. Если батарею, допустим, снять, я не разбирал, то вот этот корпус, он также овалами продолжается. То есть батарея не является корпусом, она накладная, накладывается на корпус, а контроллер там внутри этой всей конструкции спрятан. Только единственное, что как может туда попасть влага и пыль, это вот через это соединение.
оно не плотное. Остальное все как бы здесь такие вот какие-то запаянные, видимо, крепления были. Я не могу понять, что это, но вода тут точно не пройдет, потому что здесь прям как заклеено, запаяно, не видно никаких щелей. А вот здесь щель видно. Вот эту центральную можно будет проклеить, и все. Теперь, что попадает так от колеса, то, что летит, это вот только центральный шов. Все, что может еще попадать на ходовку, то, что колесо, когда вставляется, вот эта боковая часть, где-то вот так. Вот эта часть открытая с колесом. Потому что ход подвески идет здесь по вот этому открытому пространству. И вот здесь никаких шторок, ничего нет. Единственное, можно на шток. Я сейчас покажу, принесу колесо и уже по ходовке покажу принцип работы. Ну вот само колесо. Вот его амортизатор. Вот сюда закачивается воздух. Это получается нижняя закачка, это как пружина действует, а верхняя закачка действует как амортизатор. Ну, у кого были Жигули, у кого классика, тот поймет. Когда вы закачиваете низ, чем больше закачиваете, тем выше поднимается шток. Шток, допустим, в нижнем положении, если стравить воздух, поднимается. Но если его сильно перекачать, он будет находиться в верхней части. Соответственно, продавить вы его никогда не продавите, даже если будете много весить. Но когда колесо будет подпрыгивать в обратную сторону, вы же в яму попадаете, у вас шток сжимается, и потом действует обратная сила, воздух начинает разжиматься, и шток может либо пробивать вверх, либо, что менее вероятно, он не будет пробивать. Скорее всего, просто вы будете с колеса выпрыгивать, и вы можете потерять колесо. Поэтому нужно закачивать обратку. И вот эта обратка, как раз таки, когда шток начинает отпрыгивать, он начинает сопротивляться и действует уже как амортизатор. Он не дает штоку раскачиваться. И вот частые вопросы про давление. Какое нужно держать давление? От веса. Но нужно обе стороны так закачать, чтобы шток был где-то чуть выше середины. Но это в теории объясняю, на практике это вы не сможете увидеть. Но я к тому, что вверх надо качать сильнее, я объясню почему. Качать сильнее, чем в инструкции. Теперь низ вы качаете, допустим, ну, к примеру, я вешу 70, да, с экипировкой. Я там, не помню, качал, по-моему, низ 170. Там этих специальный насос продается, там есть шкала 170. Вверх я качал тоже 170, но по факту он выходит где-то около там 100. Теперь смотрите почему. Потому что вот труба, это уже давление сколько, да, теряется. Потом, когда вы качаете вверх, вы же не можете сюда вставить это сразу насос. У вас там идет переходник заводской. Он еще сантиметров 10-12. Соответственно, еще давление теряется. Сюда тоже 170 закачиваю. И в итоге шток, он не будет посередине стоять, он стоять будет чуть выше. Соответственно, вы на колесо встаете, своим весом вы продавливаете шток чуть ниже. И шток находится где-то посередине. И когда вы едете по неровностям, он у вас ходит до конца вверх не заходит, до конца вниз не опускается. И вот в этом диапазоне. И чем сильнее вы обе стороны относительно накачаете, допустим, 170, тем меньше будет ходовка двигаться. Допустим, вы хотите жесткую подвеску. Он у вас будет вот так ходить. Если вы качаете 100, соответственно, у вас будет большой ход. Вот как многие говорят обзорщики, колесо очень мягкое, оно там прямо там качает его. Конечно, в инструкции написано там по весу качать. Я по инструкции не качал, я качал выше. Соответственно, я получил жесткое управляемое колесо. На ямах, да, но на мелких кочках это не чувствуется. На крупных оно жестко, но зато колесо никогда не потеряешь из-под ног.
в яму залетает, амортизирует, ноги не отбивает, но колесо предсказуемое и можно им управлять. А то вначале я тоже мягко накачал, оно как начало прыгать по этим ямам туда-сюда, вверх-вниз, и я не могу его поймать ногами педалей. На педалях скачешь, здесь же заводских нету этих упоров, ничего. Поэтому колесо качайте сильнее, чем в инструкции. И низ, и вверх особенно качайте сильнее, потому что здесь травится давление на этот шток, длину. Здесь-то сразу давление поступает, а здесь вот через шток теряется еще и переходник. Получается, равными качайте, ваш шток в теории будет выше. Выше середины, потому что здесь давление теряется. И вот тогда колесо будет прям жестко ходить и не потеряете его. Это касается что амортизационная часть, это вот одна. Она выкручивается, вот здесь ключ на 28, выкрутить можно вот этот. Кстати, на второй стороне вот этот амортизатор у меня вот так от руки крутился, он здесь не был затянут. Это с завода, видимо, плохо затянули. Теперь, что касается ходовки, уже то, что держит само колесо. Вот они, подшипники вот так выглядят, видите, внутри. Там грязь, это все за одно лето налетело, за 800 километров. Я не стал... ну надо до конца это все почистить. Потом оно не было смазано с завода. Оно было там чуть-чуть какое-то напыление масла было, но это не смазка была. Это, видимо, когда они выпускаются, они как-то немножко смазываются, чтобы на складе не заржавели. Вот этот мусор, грязь надо вычистить. И смотрите, вот я вставляю шток. Этот шток крепится жестко к раме. Получается, само колесо, корпус, все к раме крепится, рама крепится жестко к штоку. И вот представьте, колесо стоит на месте, допустим, а мы вместе с корпусом, с райдером, вот это все, вся масса ходит вот так. И получается, на колесо полностью держится на 4 контактах с правой стороны и 4 контактах с левой стороны. Всего у колеса 8 точек прикосновения. Вот куда падает вся нагрузка от, скажем так, райдера, самого колеса. Теперь пятая точка, это то, что касается, это шток, но он не несет несущую никакую нагрузку, он только выполняет роль амортизации. У него нагрузка идет вверх-вниз, а здесь нагрузка, наверное, идет и вперед-назад, и вверх, и вниз, поэтому вот эти подшипники нужно смазывать. Вот здесь специальные у них углубления, вот туда нужно прям смазку загонять. Смазку лучше, наверное, я думаю, использовать для колодок, потому что само колесо при езде, оно еще в жару нагревается. Если здесь будет литол, то он, скорее всего, от жары потихонечку начнет уходить. Солидол плавится от жары. А вот эта медная смазка, она выдерживает высокую температуру. Плюс здесь вот это желтое, это медная крошка. Вот именно для вот этой пары. Пластик, подшипник и вот эта сталь. Наверное, это будет хорошее сочетание. Медная крошка и там высокотемпературный солидол. И вот эта смазка будет держаться. Сколько продержится, я не знаю. Вот я сейчас смажу и буду катать. Скорее всего, в конце сезона нужно это будет все равно разбирать, чистить вот эту всю грязь, потому что с грязью, знаете же, стираться будет намного быстрее. Ну, как в машине, здесь нельзя этот шток ничем защитить. Если это делать закрыто, это очень сложная конструкция выйдет. Навряд ли это будет завод этим заморачиваться. Проще там отъездить год-два, потом либо шток поменять. На штоке таких вот я перевернул, посмотрел, сильных дырок прям нет. Есть вот следы, видно, где ходил подшипник, видите?
прорезь нарезала, потому что не было смазки. Сейчас я смажу, посмотрю, как будет это все работать со смазкой. Ну, в крайнем случае, вот эти втулки, они вытаскиваются, вот это все разбирается, меняются вот эти втулки, меняется шток. Я думаю, вот этот комплект со временем будет отдельно продаваться. И сам амортизатор. Теперь амортизатор, получается, здесь ничем не закрыт, здесь только сальник идет резиновый. И вот это от колеса грязь, пыль, здесь должно быть, по идее, смазано. Но если эту часть смазать, еще больше начнет сюда налипать грязь и пыль. Поэтому, скорее всего, я его оставлю сухим. Еще есть такой вариант. Сейчас, секунду. Вот я такой вырезал пластик. Я его на колесе надо показывать, чтобы не летело. Вот думаю, вот так его обернуть, здесь сжать на этот, приклеить клей сюда снизу и на пластиковый хомут затянуть, получается, пару хомутов и затянуть со всей силой. А вот этот шток, он будет закрыт пластиком, и вся грязь, которая будет от колеса лететь, пыль, она не так будет уже попадать. А сверху здесь получается вот эта алюминиевая рама, она плотно как бы вот по форме вот этого многоугольника, многогранника такого идет вот так до конца. Я просто колесо сейчас не могу собрать, показать все это. Ну, может быть, я потом, когда буду собирать, еще вставлю этот момент. Вот так прикрутить, и эта часть пойдет вот так внутрь в паз. Эта часть будет стоять, шток будет ходить, но он уже будет спрятан здесь. Снутри колеса он будет защищен от пыли, а снаружи будет закрывать алюминиевая накладка, рама сама. Надо просто ровно вырезать, рассчитать. Ну, это как бы такой домашний вариант. Но если это хорошо сюда прицепить, то в принципе вот этот пластик никуда не денется, эта пленка. Это, по идее, можно из бутылки вырезать. А это у меня скатерть плотная. Со скатерти вырезал. Можно вставить. Но по идее здесь-то можно и с 3D принтера там напечатать, да, какой-то тонкую гофру. Верх, главное, чтобы открытый был, чтобы воздух попадал. Потому что если с двух сторон затянуть, гофра это будет надуваться и работать не будет. Где-то воздух должен выходить сверху. Ну, сверху грязь уже не пойдет, потому что колесо так не может брызгать, здесь закрыто будет же. А вот эта часть, где-то 5 сантиметров, она открытая. Колесо вот здесь крутится, и все эта грязь попадает сюда на шток. Вот два штока. И все, вся ходовка вот держится на вот этих 4 штоках. 2 слева, 2 справа. И вот это один амортизатор. Все. Вот и вся ходовка. Теперь сейчас колесо по мере сбора я буду короткие еще делать съемки, показывать. А вот забыл, может быть, интересно кому. Подшипник. Его не видно. Я не могу понять. По конструкции видно, что здесь стоит большой подшипник. Вот я сейчас покручу колесо. Но не хочется заморачиваться, вот это разбирать, потому что вот эти болты, они сидят на фиксаторах уже. Я даже их подтягивать не хочу, чтобы не лопнул фиксатор резьбы. Потому что я вижу, что они затянуты с завода хорошо. Везде на всех болтах силовых, которые крепят раму, вот эту алюминиевую, у них везде хороший фиксатор везде. Они срывались очень тяжело. Здесь тоже. И вот единственное, я не могу посмотреть, есть ли сальник. Либо подшипник он открытый сразу, там только пыльник держит.
Либо они, может быть, сделали сальник. Это я не знаю. Я не гуглил, не смотрел, но разбирать не хочу. Честно говоря, 800 километров. Еще ездить и ездить пока. И когда я кручу, колесо крутится тихо, гладко, даже туговато. Я чувствую, что там есть смазка, что подшипник еще свежий, никаких звуков, поэтому не хочу туда лезть. Если зашумит когда-нибудь, ну, это надо под дождем ездить. Сухой он вряд ли зашумит быстро. Ну, если там стоит сальник, то, конечно, он еще лучше будет работать. Так, ну, честно, не хочу туда лезть. Но вижу, что размер большой. Где-то там на глаз сантиметра 3-4 размером. Теперь вот этот шток, может быть, кому-то интересно будет, у кого будет сильно травить воздух, у кого он перестанет работать. Чтобы купить аналогичный, я сейчас его померю штангель-циркулем. Сколько он? Так, давайте вот так телефон поставлю на подставку. Так, теперь где мой штангель? Вот. Толщина самого цилиндра вот 23,90. Получается 24, ну 23,9, 24. 24 миллиметра. Теперь сам шток. Сам шток ровно 10. Теперь, кого интересует длина амортизатора. Сейчас раскрою. Сколько позволит. Нет, не раскрывается больше. Так показывает. Это что у нас? 13. И вот с этой царапинки 27,5 и 130, 13. Ну, в общем, кому надо, складывайте. 132,8. Не хочется идти за линейкой. 27,5. Вот. Теперь нужно померить же еще длину самого штока в вытянутом состоянии. Сейчас я возьму метровку, поставлю на паузу. Короче, вот, заморочился все-таки. 15,9 показывает. 15,9 это, ну, 16 сантиметров. Это сама корпус. Теперь здесь сама резьба 2 сантиметра. Здесь резьба тоже 2 сантиметра. И длина всей конструкции. Вот я его вытащил до конца шток. Сейчас померю, покажу. 38,3 получается. Это вот, может быть, кто-то хочет какой-то дубликат найти. Вот эти параметры не забудьте. Шток 10 миллиметров, здесь 24 ширина и длина всей конструкции 38,3. 38,3, да. Так, теперь кому интересно, шток ходовки самой тоже 10. Ну, здесь погрешность там 10,02, там смазка, наверное, из-за смазки. И длина ровно 18 сантиметров вот этой ходовки. Вот так я промазал. Это медная смазка. Ходит уже намного мягче. Звук другой стал. Такая появилась. Он как прилипает за счет смазки. Смазка тугая очень.
медная. Посмотрим, как будет работать. Еще такой лайфхак, если разобрать вот эти втулки, перевернуть, я посмотрел, что змейка идет несимметричная. То есть ряды, если перевернуть, то получается вот эти полоски попадать не будут. Шарики на эти же полоски. Шарики пойдут чуть по другим полоскам. Получается, можно дать вторую жизнь этому штоку. Шарикам вторую жизнь не дашь, но штоку можно дать вторую жизнь. Поэтому это тоже лайфхак на один сезон. Так вот, все. Штоки смазаны медной смазкой. Звук тихий. Вот этот кронштейн от амортизатора надо выкручивать, заново прикручивать сам амортизатор к этому шестиграннику, и потом он вместе прикручивается. Вот здесь нужно посадить на фиксатор резьбы, чтобы сам корпус не открутился от вибрации постоянной. Поэтому здесь все на фиксатор резьбы нужно сажать и затягивать. Так, теперь все, корпус тоже проклеил изнутри. Вот так вот получилось. Кусочки изоленты, все на герметик посажено. Черное еще не высохло. По ходу само высохнет. Самое главное, что практично. Именно кусочки должны быть. Тогда изолента никогда не вздуется. Так, сейчас сажаю все. Теперь колесо надо посадить. Вот этот шток заходит вот в это крепление. И здесь уже на гайку сажается. Тоже нужно будет затянуть и на фиксатор резьбы посадить. И не перепутать. Так, направление вращения. Вот стрелка. Вот фонарь перед. Именно вот так. Нужно будет сейчас посажу и покажу работу амортизатора. Так, конструкцию я вот основную посадил. Корпус вот здесь пока только закреплено в одном месте. Вот фиксатор штока. Здесь нужно на фиксатор резьбы все это сажать. Вот на красный видно, что я посадил все. Резьба алюминиевая, тянуть нужно аккуратно. На фиксаторе хорошо будет держаться. Теперь сейчас попробую пошатать. Вся эта конструкция пока вот так вот висит. Пока ходит только на амортизационном штоке. Получается, что во время работы колеса вот этот низ, светлая вся конструкция вместе с колесом ходит. Шток, два штока, они закреплены жестко к центральной раме. Вот отверстие 5. И получается, что вот эта вся рама закреплена жестко. Шток стоит, а вот эта конструкция, она ходит относительно штока и относительно корпуса. И вот этот шток уже амортизационный, он сдерживает всю вибрацию. Ходовка для равнины, для асфальта, она долговечная. Но если по бездорожью, то, наверное, долго не протянет. И вот еще кабель. Кабель я уложил чуть по-другому. Он здесь был скручен 8 и шел наверх. Я сюда вставил пленку на хомуты, чтобы не перетиралось. Здесь такая металлическая оплетка, но она тоже может перетираться. Вот здесь сюда вставил пленку. И самое основное, вот покажу, где может перетираться, это вот здесь в креплении фиксатор стоит. Здесь тоже пленку вставил. Так будет дольше жить с пленкой.
Так, на хомуты посажено. Будет держаться. А лишний провод скручен, вот он. Здесь фиксатор прицепил. Лучше пусть здесь он скручивается, чем здесь. Здесь я боялся, что он будет касаться этих движущейся детали. И может здесь на повороте перетереться. Поэтому я сделал чуть по-другому. Имейте в виду. Так, ну все, теперь осталось раму посадить. Основная рама. Остальное все это уже конструкция наружная. Ее просто надо прикручивать на все болты и все. Ничего сложного. Самое главное сейчас на фиксатор резьбы посадить раму. Вот она крепится на все вот эти крепления к аккумулятору, к корпусу. Здесь еще есть переходники металлические на низ. И вот так полностью она закрепляется вместе со штоком. Вот в смазке будет ходить. Ну вот здесь колесо видно. Получается вот здесь шток. Вот самое опасное место. В год один раз разбирать. Ржаветь не будут, потому что краска здесь хорошая, крепкая. Единственное, может попадать песок. Вот пыльник. Завтра попробую вставить сюда пленку, как хотел. И сюда немножко просунуть. Хотя бы до этой части, если просунуть пленку. Вот так за подлицо ее отрезать. И она вот так полумесяцем сюда на пластиковый хомут прицепить. Немножко помазать герметиком, чтобы плотно село. И затянуть. Если будет крепко сидеть, оставлю здесь. По крайней мере, от вращения колеса будет грязь сюда не будет лететь. А эти штоки уже ничем не спрячешь. Слишком. Потому что шток стоит приблизительно вот в таком положении. Эта верхняя часть все равно будет от колеса будет лететь. Шторку сюда никак не сделаешь, потому что это часть движущаяся. Соответственно, это будет всегда открыто.